мы вчера очень задержались. Мы были возле бассейна и делали там фотосъемку, видеосъемку. И сейчас пойдем попытаемся менять эти полотенца на новые. Здесь у нас все получится, а потом мы пойдем на завтрак. И потом мы с вами еще раз увидимся. Только что мы классно побывали в бассейне. Вот, и сейчас мы отправляемся наконец-то на пляж. Мы посмотрим, какой прекрасный пляж, какая у нас дорога. В принципе, все очень зелено на территории. Везде расположены фонари красивые. То есть, если вечером вы захотите пройтись, вам будет очень светло, будет освещаться хорошо дорога. На самом деле сейчас очень приятно, кажется, что очень жарко, но довольно-таки в августе действительно говорят, что это бархатный сезон. Это действительно так и есть. И сейчас мы двигаемся на пляж. Посмотреть, насколько красив вид этого шикарного отеля. Он действительно выполнен во всем турецком стиле. Здесь собрана вся турецкая культура, вся архитектура Турции, которая может быть объединена в одном отеле. Это просто прекрасно. Вот мы пришли на пляж, и здесь сейчас видим, что люди, которые не хотят загорать под солнцем, они везде себе могут найти укрытие. Здесь есть очень много лежаков, столиков, то есть создает хороший комфорт для людей. Теперь я пойду в это прекрасное море, можно смотреть в эту солнечную погоду, в этот бирюзовый прекрасный мир. Только что я пришла с моря. Море просто чудное, теплое, температура, просто не сравнить. Но все, что портит это море, это ужасные камни, которые находятся на дне воды. Здесь никогда не будет чистой берег, потому что здесь находятся такие как бы глины, вот, и рядом камни. То есть даже если взять очки, чтобы вы понимали, подводные, вы не увидите никогда, но потому что это будет постоянное море. И это
найдем на ужин. Сейчас уже 8:30. На ужин до 9 часов. Всем приятного аппетита.